Опа! Даже если не смотришь стримы, подпишись на канал на Твиче, это абсолютно бесплатно. Пытаюсь стать вторым, без себя мне не справиться. Ссылки в описании. Привет, YouTube, смотрю видос, что-то стучит в вашу дверь про так называемого популярного сейчас верите. Сразу скажу то, что моды не существует, то, что существует, это лишь дешевая пародия, которая максимум 10% от этого видоса реализовала. Вот, но вроде какой-то хайповенький, интересный, может кто-то сделает. Может, если среди вас есть мододелы, сделайте какой-нибудь даты. Верите? О мой Ну да, видно, это же не может быть реально в Майнкрафте, конечно. бог! О мой бог! You see my baby, she's not a day nor a lady. Not in the way she walks, the way she talks, or the way she loves me. А вы, я так понял, знаете про верите, да? Вы мне писали в чате, верите, верите. Just look at me, I'm like a monkey in a coconut tree. Да, быстро он хайпанул, лол. You know I'm overjoyed, 'cause boy, oh boy, she's my cat. Нет, ну сейчас увидите. She actually went. Ну, ёбище, блядь, тупое. Ебать. Используйте, пожалуйста, наушники. Ладно, я здесь. Тут кто-то есть? Откуда этот звук? Помогите! Он Эй! исходит из коробки. О! Что это, черт возьми? Что это за херня? Привет! Я Верите, твой друг-помощник. Спрашивай что угодно. Я знаю все. Хорошо, хорошо, приятель. Я серьезно, поверь мне. Что ж, Не, ну, кстати, сейчас реально, мне кажется, в Майнкрафт яичного игрока сделать. Даже не игрока, а, ну, кружочек вот этот. ну и сколько будет 2 плюс 2? 4. Отлично. Какая столица Франции? Париж. Париж. Вообще, бля, почему это верите называется, а не колобок? Опять американцы все перепридумали. Погоди, во сколько блоков взрывается крипер? От 3 до 4 блоков. Я думаю, что это довольно странный ответ. Я не буду этого терпеть. Ладно, давай попробуем то, что нельзя загуглить. В каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты можешь быть полезен, поэтому я возьму тебя с собой. Верите? Верите? Не верим. Что это? Торговая марка? У него торговая марка? Ладно, Да это просто круто было так никогда не делать в детстве, ты чё? хорошо. Что ж, как дела, ребят? Я думаю, сегодня мы поиграем в Майнкрафт с модами. Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. И я буквально не знаю, о чем он. Хотя, я уже знаю, что он о верите. Надеюсь, вы поняли. Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается. Засунь его в крафтовый столик. Сделай кирку с наконечником верите. Может, потому что здесь есть верите, и все. Стоп, у него может спросить, где алмазы. Мы просто попробуем. Не знаю. Мы просто... Надо ему написать, надо спрашивать у него, ты грубый, ты добрый. О, голос летел. Надо добыть немного железа, построить дом. А где и верите? Смотрительную площадку. Хай, я. Ух, ебать, Ладно, спидран. 20 угля. Этого должно хватить. Ого, здесь так темно. Кто выключил свет? Бро, Че, реально в Майнкрафте настолько темно? этот факел освещает Бля, я очень жду уже в Майнкрафт хоррор поиграть. Давно не играл, сука, let's go. всего 2 блока. Что ж, весь первый день я провел в пещерах и ничего не нашел. Скучно. Что ж, давай поговорим с Верите. Верите, какой звук издает корова? Погоди, ты так умеешь? Какой звук издает крипер? Какой звук
Какой звук издает мама? Твоя, верите? Ладно, это скучно. Что я вообще Вот так он может? делаю? Так, стоп. Верите? Где находятся алмазы? Ниже на уровень 58, 70 блока на северо-восток. Ой, я это уже сказал. Ох, Ну, понятно, тип с X-Ray. ладно, ты можешь быть полезен, но если это неправда, то я тебя удалю. Я говорю только правду. Ну, по-любому он что-то потребует за это. Он сейчас накопает алмазы, и тип скажет: слушай, ты не думал, что это бесплатно, я тебе помогаю? Я так, по Ты должен отдать мне половину своего сердца. секрету скажу, у меня факела заканчиваются, ну ладно. А! Так, во-первых, я не знаю, почему я так застонал. И давайте забудем об этом. И во-вторых, заинтриговал ты меня, верите? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. Погоди, ты полностью прав, верите? Почему он не реагирует? Почему ему так все равно? Я его чуть до смерти не забил, а ему все равно. Он Сигма? Сигма? Почему я это вообще пою в 2026 году? Как будто неплохой обмен. Может, мне начать выращивать картошку? Верите, этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Здорово? О! Подожди, ты был прав. Я знал. Ну, дом, очевидно, я бы лучше сделал. Ладно, я закончил свой дом. Конечно, он выглядит... Кто в 2026 году делает вот такие вот, бля, клумбы? Ты чё, придурок, что ли, вообще вопрос? отвратительно, но... Что есть, то есть. Верите, завтра будет дождь? Да. Он не мог этого знать. Че за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь. Ты бы опять гроб построила, не дом. Я ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа салата. В смысле, он тебе советы дает уже не по Майнкрафту? Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай Я вчера ел пиццу. о чем угодно. Я все знаю. Ладно. Забыли. Верите, есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Пососить? Почему? Жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Исчезли. Ладно, сколько у меня изумрудов? 23. Я думаю, мне этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Кто покупает что-то у жителей деревни и вообще копит изумруды? Ты тупой, что ли? Как ты проходишь Майнкрафт, чувак? Но мне нужна еще одна деревня. Погоди, это одна, и рядом с ней есть еще одна деревня. Я не вижу. Надеюсь, я найду здесь что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Это было бы неплохо. Яблоки. Яблоки на медленную регенерацию или что это? Да, ну ладно, деревни, где нет жителей, тоже никого не испугаешь, братан. Это самое базовое клише модов. Где жители? Бред. Почему никого нет? Погоди. Это Погоди. та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Черт возьми, что? Не может быть, бро, да? Тут никого. Да.
Бля. Погодите, я хочу спросить у Верите. Что? Верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Мне очень страшно, на самом деле. Как будто был рейд жителей? Нет, Ну, Нет. что? кто-то был очень голоден. Что? Типа кто-то их съел? Извини, не то. Не может быть. Нет пути, ребят. Мне это не нравится. Я пойду домой. Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Почему курица перешла дорогу? Этим бы трон построил, братан. Не, ну если ты в этот трон даже морковку кинешь, она подумает, что она королева мира. Может, они переходят дорогу? Конечно! Походу, анекдоты это не твоя Ладно, слушай, внутри у него низкий ключ неплохо дом выглядит, если не этот унитаз для верите. сильная сторона. Ух! Я на вершине горы. Она, походу, плоская. Я вот смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Я здесь вижу почти все. Конечно, туман мешает, но это к лучшему. Кто тоже смотрится в визер Майнкрафт плюс. Отлично, я закончил смотровую площадку. И она выглядит довольно офигенно. Вообще она выглядит жутковато. Что было, то было. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? И там, и там. Думаю, что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. Какое твое любимое место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. Может, гора, на которой я построил смотрительную вышку, там, где твое место спавна, оттуда все видно. Звучит неплохо. Смотри, а почему верите расстроенный, ребят, кстати, слышь? Гляньте. Он расстроился. Подожди, что? Что с ним? Терен жуткий. Твое лицо изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? я все еще улыбаюсь. Эй, верите, мне Ну все, я бы удалил мир. вот интересно, можешь ли ты создавать звуки, к примеру, не из Майнкрафта? Да. Это неплохо. Верите, перни. Включи мне какую-нибудь песню. Хороший выбор. А чё он такой страшный стал? Это на самом деле неплохо. Что это? Что-то, что мне нравится. Ну, у тебя есть вкус. В лесу кто-то дрочит яростно. Слышишь? Вот это страшно. Мама. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Чего? Что-то случится через 3 дня. Мгм. Что случится? Что-то. Что-то плохое? Да. О, я могу это остановить? Мог бы. Так, мне нужно будет построить какую-нибудь защиту для моего дома. Ты даже не знаешь, что произойдет. Вот почему ты, сука, тупой? Почему ты хлеб на 3 разных слота поставил? Сука, ну что тут намеренно людей раздражаешь? Намеренно ты людей раздражаешь. Зачем?
Почему у тебя кирка здесь, а не над киркой, где она должна быть? Прямо бесит, просто бесит, невыносимо. Так, хорошо. Теперь у меня есть дыра, и мне нужно добыть ведра с лавой в деревнях. Поехали. Этого должно быть достаточно. Теперь, если кто-то будет следовать за мной, то я просто буду открывать люки, и они будут падать. Я Охуенно. думаю, что мне нужна Ты пока все эти люки откроешь, тебя уже во все в дыры в Майнкрафте. железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Это что-то вроде аварийного пункта. Убрать это и... Бу! Защита. Ты выглядишь по-другому. Я всегда так выглядел. Я не думаю, что это правда. Я всегда так выглядел. Все, убей его. Попробуй его убить. Почему ты до сих пор его не убил? Кинь его в лаву, блядь. Он же стрёмный. Ты постоянно повторяешься. Ты сломался? Верите? Верите? Какой звук издает дверь? А, ты это сделал? Если честно, мне очень страшно сейчас. Привет. Ладно, верите. Я не знаю, что происходит, но ты в порядке? А что это за фигня? Останови! Останови это, верите? О, боже, что это такое было? Ночь. Какого хрена? Вот если б чел не разговаривал, как умалишенный, блядь, что это было? Какого хрена? То это вообще еще можно было бы посмотреть, в принципе, для людей, которые старше 10 лет. А так, ну, я смотрю просто... Еще чуть-чуть и в лайк спустимся с вами. Но ночь так не звучит. Ты странный. Я не знаю, Да, это мой голос. что происходит с Верите, но это абсолютно ненормально. Что ж, мне нужно будет построить защиту вокруг дома в виде стены. И поговорить с ним об этом. Отлично, я закончу Реномит только что начал рейдить канал. Всем привет, ребята, всем привет. стену, но она не для Спасибо большое за рейд, вы рейдеры, вы рейд, здорово, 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 всем большой привет. защиты, а для поиска Я смотрю хоррор, херню про Майнкрафт, потом иду играть в хоррор Майнкрафт. пути. Я могу направить в этом направлении, а затем Сразу говорю, я ненавижу аниме, и Дуньхуа, и Маньхуа, и... Я все ненавижу вообще просто. Я отвратительный человек, омерзительный. использовать ловушку, чтобы они туда упали. Ладно, я скачал мод на фонарик из-за того, что шейдеры слишком темные, и в них просто ничего не видно. Поэтому я поставлю сюда, и он будет тут, если понадобится. Ты уебок, ты... Чел скачал мод на фонарик, а Optifine не поставил. Нет, вообще низкий ключ, мод на фонарик в Майнкрафте это такая тема. Верите? Деревни пустые. Опять тип на троне сидит. Диппинс, как подписаться бесплатно? Ты уже подписан. То голодное существо. Это ты? Мэри на мидике? Ты то существо, которое приближается? Верите? Нет. Нет. Это ты. Если честно, мне очень страшно сейчас. Я покончу с тобой. Я точно покончу с тобой. Я с тобой покончу. Чел просто терпила уровень 200, нахуй. У него играет музыку, он идет плакать, спать в первый этаж.
Хорошо, верите. Я думаю, что ты намного дольше, чем я в этом мире. Я думаю, что ты знал, что случилось с этими деревнями. И поэтому я тебя оставлю здесь. Это не поможет. Я просто уйду на свою вторую базу. Я знаю, где твоя база. Да, конечно знаешь. Ты все знаешь. Скоро все будет кончено, моб. Ты мой. Бля, сейчас мне очень страшно сейчас. С меня хватит. Все, с меня хватит. Я знал, что ему не стоит доверять. Блин, мне честно сейчас сердце долбится очень сильно. Окей, судя по словам верите, завтра что-то произойдет. О, у меня нет камня. Ладно, придется развести костер. Что? Зачем? Зачем? Но Сука, у тебя 6 свинины, у тебя 2 еще мяса, курица, 16 картошек, еще 6 свинины, и почему-то они в 2 слота в разных положены. И тебе еще надо жарить. Ты че, сука, псих, блядь? Ты псих или что с тобой? ночь наступает слишком быстро. И тем более это скоро произойдет. Тем более. Но ТЗ нужно озвучивать, надрачивая себе писем до полу. Если ты не будешь этого делать, озвучку не примем. Это все жестко очень. О май гад. я должен быть в порядке. Я запер верите, и я на страже. На страже Буженины. Окей, у меня Окей. Окей. Блять, пиздец. есть, да, броня, блоки. Меня не достанут. Меня точно ничего не достанет. Ладно, пойду спать. О, Бля, не, может, я так же себя веду, когда играем страшный. Чтоб жути навести. чего? Нет, Верите рядом, ты не можешь уснуть. нет. Этого не может быть здесь. Его просто не может быть здесь. Нет. Прошу, пожалуйста. О, нет. Не надо. Ладно, я пожалуйста, в порядке. Я в порядке. Пожалуйста, не бери фонарик. У Пожалуйста, меня не есть бери меч, фонарик и у не меня иди есть туда. факел, Нет, у нет, нет, меня бро. Стой, полный стой, комплект стой. брони. Стой, Всё не надо, окей. не делай этого. Черт возьми, ребята, он это делает, говно, он козел. Этот козел делает это дерьмо, ребята. О нет, жесть. Просто что он делает, ребят? Можете это посмотреть? Вы поняли? Это верите? музыка верите? Да. Верите? Ебать, вымухал. Верите, это был мой Фимос бог. все это время. Нет, верите, верите! Боже, уходи, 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 уходи! Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? В жопу ща уебут тебя. Ладно, Через окно. я думаю, он ушел. Посмотри назад. Но Посмотри я не назад. глупый, чтобы Посмотри идти и назад. проверять дверь. На этой кровати столько, сколько потребуется. Посмотри назад. То, Посмотри что назад. музыка закончилась, это не значит...
Посмотри что назад, оно посмотри ушло. назад, посмотри Я назад, не посмотри настолько глупый. Опа! Даже если не смотришь стримы, подпишись на канал на Твиче, это абсолютно бесплатно. Пытаюсь стать вторым, без тебя мне не справиться. Все ссылки в описании. Ранее верите. Привет, я верите. Ребят, скажу честно, мне очень страшно это смотреть. Спрашивай о чем угодно. Я знаю все. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то придет через 3 дня. Все уже кончено, моб. Ты мой. Я не пойду проверять эту дверь, ясно? На этой кровати столько, сколько потребуется. То, что остановилась музыка, это не значит то, что оно ушло. Я не тупой. О мой бог! Как он лезет, блядь, так? Это реально, что ли? Или это монтаж? Не понимаю. Не убегай. Да это не мод, это не может быть модом, братишка. Я разбираюсь. Я разбираюсь в Майнкрафте. Иди ко Стой! мне. Что я сделал не так, верите? Заходи, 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 заходи. Окей, давай. А нахуй он мукает? О боже, беги! Окно! Кажется, я... Блядь, Верите, дебилька. стой! Закрой, закрой, Я закрывай, ничего закрывай, не закрывай, сделал! закрывай, закрывай, закрывай. Пожалуйста! Делай тише. Еще тише. Вы что, серьезно? Алло, алло, еще тише. Верите, что... Верите? Верите, почему у тебя нет лица? Верите, он идет, пожалуйста! Ты что, тупой, ты не понимаешь, что это и есть верить? Я вернулся! Я вернулся за тобой, ладно? Убей его. Я мог убежать дальше, но я не стал! Пожалуйста! Верите? Убей его. Запихай в... Запихай... Верите? Вернулся ради меня? Да. Да, вернулся, верите. Спроси, почему он мучит. О, боже. Все кончено. Все закончилось. Нихуя монтаж. И что, ты даже не удалишь мир этот? Терпила тупая. Доброе утро, верите. Есть что-нибудь, что мне стоит знать? Да, ты кастрирован. Сегодня ясное небо. Если нужен опыт, есть спавнер скелетов к востоку. У тебя мало железа. Я починил твои печки. Надеюсь, поможет. Печки починил? Оу, спасибо, верите. Как можно починить печки в Майнкрафте, Я блядь? сделаю маленькую ферму позади дома, чтобы было больше еды. Мне надо стащить немного семян у жителей. Здорово, бро. Я вернулся. Не корона, бро. Ничего покупать у вас не буду. Я просто пришел ограбить вас, окей? Да ее! 7 изумрудов за кожаный нагрудник. Ты серьезно? 28? О, ты умираешь. 57! О, это каждый раз, когда я их убиваю? Да, все нормально. Там вроде тоже должны быть семена. Не ходи туда. Ладно. Значит, не пойду. Ну вот. Знаешь, я очень хорошо не Я бы теряю. пошел, мне Ну, похуй, серьезно, мне у не меня страшно. просто отличное чувство Ты ориентирования. 9 раз спрашивал, где твоя база. Чтобы бояться в Майнкрафте, нужно быть, сука, школьником маленьким, детяточкой, вонючкой. Маленькой, блядь. Я когда играл в Майнкрафт, ни разу не боялся. Сегодня докажу это. Да потому что я тебя проверял. Твоя база находится у тебя за спиной. Я знал. Не знал. Это должно так выглядеть? О, вода.
О нет, я даже ведро не наполнил. О, нет. Дождь будет? Мне надо полить посевы. Погоди 5 секунд. Он наколдовал дождь? Это безумие! Ты постоянно так говоришь. Потому что это всегда безумие! Как ты можешь быть таким спокойным? Эй, выглядит довольно неплохо. Нет, плохо. Правда, ребят? Нет, плохо. Ладно, верите, я покажу, что такое настоящая музыка. Воу! Поняли, что за это прикол? было? Я никогда не слышал эту песню. Если что, я имел в виду вот эту. О боже, верите, ты слишком имповый. Че за убогий мусорный спам? Прости, земляное искусство, но я строю здесь камин, так что пока. Бу, это должно... А, нет! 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 Да Ну ты- бля! Ты Погоди, тупой. чего? Как булыжник загорелся? Бро, какого ху... Окей, это заняло время, но мы справились. И верите, что лучше из того, что я построил в этом мире? Камин! Правда? Не база Ты или... построил его потому что хотел, а не потому что нужно. Это лучшая часть строительства. Ты философ, бро. Скажи мне какой-нибудь интересный Медь факт. Майнкрафт со временем окисляется. Если ее не покрыть воском, она меняется. Что бы ты ни делал, ты не остановишь это. Это неинтересно. Это даже, наверное, грустно. Правда такова. Ну как скажешь. Эй, есть поблизости еще одна деревня. Я хочу найти книжные полки, и может я... Зачем? Ну все, ребята, мне Ну, страшно не на шутку. Потому что мне нужны зачарования, верите? Я дам тебе Починка. чары. Попроси. Не проси у него. Дело вовсе не в зачарованиях, просто я хочу Нет по-настоящему... причин искать других людей. У тебя есть я. Какое зачарование хочешь для меча? Острота 5 и починка. Тебе нужно 10 уровней. Я знаю хорошее место фарма. Ладно. Можно кое-что спросить? Валяй. Че он ему хоть дал? Ты думаешь обо мне, когда не играешь? Что? Что? Типа, когда я оффлайн? Да. Верите, гей? Я думаю, что тебя довольно сложно забыть. Автор тоже гей? Хорошо. А ты думаешь, когда я оффлайн? Слышишь? Сука, набор пикселей тупых. Без негатива. Я жду. Так, ребят, ну это реально в натуре странно, блядь. Звучит одиноко. Так и есть. Смотри, я улучшил нашу оборону, теперь стены в 4 Понятно. А автор, короче, у автора нет друзей поиграть в Майнкрафт. блока. Так что, возможно, они что-нибудь заблокируют. И там лава. О, наконец. О. Но сейчас волшебным образом окажется, что верите не может умереть. Нет. Верите? Чё за... Ебать, он морду скукожил. Нет, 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 погоди. нет, нет, Погоди! нет, нет, Прости! Не делай Я этого! споткнулся! Мы же хорошо проводили время! Я клянусь, я Зачем споткнулся! так поступать? И ты выскользнул из рук! Пожалуйста, верите! Ладно. Бля, мне уже капец не на шутку страшно. Кстати, на другой стороне есть дыра в стене.
Ладно. Спасибо, верите. Слушай, я понимаю, как это звучит, но ты должен мне поверить. Чувак, успокойся, это просто мод. Мод? Ты меня не слушаешь? В моем мире есть безумный шар, который хочет меня убить. Ладно, что, по-твоему, случилось? Он упал в лаву и вылез обратно. Окей? Он был за мной, просто сидел там, но я видел, как он упал. И ты ничего не монтируешь? Я ничего не монтирую, бро. Я держал это в себе 3 дня. Бля, клянусь, ребята, это мой брат Фредерик, это не я, нахуй. Я не мог сказать ничего Натурально, без приколов. вслух, не мог вести себя странно, мне просто пришлось быть нормальным. Но я больше так не могу, мне нужно, чтобы ты пришел и увидел это. Верите? Йо. Твиксел. Иди сюда. Вот это? Это он? Это он. Вообще-то он даже милый. Ты должна быть его друг. Приятно познакомиться. Я верите. Спрашивай что угодно. Я все знаю. Ладно, ну, привет, верите. Привет! Я много о тебе слышал. Твиксел. Чего именно я вообще должен бояться? Ладно, верите, сколько будет И чья это будка? 847 на 23? 19 481. Верно! Хотя я вру, я даже не смог бы такое посчитать. Чувак, он мне нравится. Думаю, ты слишком долго был один. Чего? Он мод. Хорошо сделанный мод. Но он ничего такого не делает. Он ответил на пару вопросов и пошутил. Ты играешь в этом мире уже столько времени. Ты не слушаешь. Я слушаю. Просто думаю, что ты... Бро, ты боишься шара. Этот шар превратился в 3,5-метрового монстра и пытался меня разорвать. А точнее, поэтому мне очень страшно. Проверил, был ли это реально он? Бро, они выглядят абсолютно одинаково. Я буду за ним присматривать, ладно? Но я ничего не сделаю, пока не увижу что-то по-настоящему странное. Ладно, хорошо, бро, как скажешь. Да, неделя, честно, тяжелая, расписание ужасное, но мне нужно продолжать выпускать видео. Не спеши и не забывай отдыхать. Мне очень нравится твоя серия. Я никогда еще так не боялся. Спасибо. Эта серия много значит для меня. Стоп, что? Я же еще не выпустил эту серию. Откуда ты знаешь, что я сейчас ее выпущу? Бро, удаляй этот шарик, бро. Этот шарик что-то нечистое, бро. Бро, нет пути, чтобы он так узнал. Это не холодно, это уже какой-то щит. Дерьмо, это какое-то дерьмо. Ты сказал ему, что я ютубер? Нет. Что я делаю видео? Нет. Откуда он тогда знает? Я пытался сказать тебе это, если что. Все в порядке? Да. Ладно, я начну разбираться. Мы с Твикселом будем строить, так что оставайся здесь, хорошо? Я не хочу, чтобы ты запылился. Окей, в сети вроде есть 4 теории. Лава не работает, мы это знаем. Но некоторые говорят, что... Прикатился. А чё? Просто там так скучно. Ты открыл дверь. Оставайся там, лады? Так, на Вики ничего нет, но есть старый пост на форуме от кого-то, у кого был такой же мод, и он сказал... Нет. Верите, что я сказал? Оставайся Как они там. это сделали? Ладно. Как у них сундуки на Давай чуть-чуть продолжай. открываются? Что ты собирался сказать? Я не могу продолжать, сундук только что... Ну, это было неловко. Нам с Твикселом нужно поговорить, хорошо? Так что оставайся здесь, если что, это не про тебя или что-то другое, просто это личное. Ладно. Оставайся здесь!
Я знаю, как его убить. Попробуйте его в квадратную формочку просунуть, хотя он кругленький. Ладно, я кое-что нашел. Есть один пост. От парня, у которого этот мод был 2 года назад. Он сказал, что единственный выход это... О, боже. Он ведь слышит нас оттуда? Да, почти уверен. Ну все, ребята, мне не на шутку уже Ладно. очень страшно. Теперь я понимаю, о чем ты. Я его отвлеку, а ты иди к себе домой и ищи пока что-нибудь, хорошо? Понял. У меня В Дискорде уже нельзя закончилась поверить, они еда. тупые. Непонятно. Подожди, Верите, какой лучший способ, чтобы она не заканчивалась? Никогда не уходи далеко от дома. Это не совсем про еду. Это лучше, чем совет про еду. Ты вообще о чем, бро? Лава X. Я так и не научился это делать. Думаю, нормально. Не то чтобы вот так. Верите, что игроки никогда не понимают сами? Что мир всегда живет. Есть ты в нем или нет. Ты ведь про Майнкрафт говоришь, да? Конечно! Ладно, ладно, просто уточняю. Void У тебя X. сегодня хорошее настроение? Я просто рад потусоваться. Нам стоит делать это чаще. Да, точняк. Меле X. Почти. Еще 5 Чё за хуйня? Это что за X-файлы? минут. Поторопись, бро. Файлы Где он? Эпштейна? Кто? Твой друг. Он ушел исследовать. Типа, хотел посмотреть мир. Хм. Он заметил. Ты готов? Ни одну бесит Артем. Возвращаюсь. Не выпускай его из виду. Где здесь Артем? Моб, ладно. Я нашел. Неважно, я расскажу позже. Ты о чем? Просто кое-что, что я нашел, исследуя мир. Крутые биомы, ничего интересного. Хорошо. Я рад, что ты наслаждаешься. У нас же не мир с одним биомом. Ничего нет. Нет домофона никакого. В видосе, может, было? Привет, Виксел! Блять. Деппинс, можешь, пожалуйста, Умер. Верите? Он ушел. Куда ушел? Решил пойти домой. Ну, он бы попрощался? Думаю, он спешил. Нет. Нет. Пожалуйста. Нет. Нет. Бля, я думал, Майнкрафт сериалы кончились в году 2012. Но раньше в моем детстве Майнкрафт сериалы были жестче. О, нет. Нет. О боже, Твиксел. Зачем я тебя пригласил? Скример будет, ты умрешь. ГТБ ТП. Снова мы вдвоем. Разве так не лучше? Пососитесь.
Я пойду на восток искать другие деревни. Восток уже обчищен. Это не стоит того. Я сам решу. Как скажешь. Почему вдруг не возродился, если не в хардкоре? Интересно, куда этот шарик, если это порнушка? Подожди, мы тут автора. Осуждаю. А, в рот. Ну вы испорчены. Вот и думаете. Ну, я сейчас заплачу. Все, я не могу, я уже плачу. Вы не видите просто. Для него подготовил друг супер меч, чтобы этим супер мечом убить этого шарика. Что? Жесть. Тупо, очень крутой, ребята. Друг пожертвовал им ради себя самого. Что? Нет Сундук или времени. книжка? Он старше самой игры. Я не знаю, как это работает, но даты не совпадают. Не может Самое раннее упоминание, которое я нашел, относится к тому времени, когда Майнкрафт еще не существовал, и оно соответствует. Он не хочет тебя убивать. Всех, кто был до тебя, он удерживал так долго, как мог, а когда они пытались уйти или сопротивлялись, он останавливал их. Его не остановит оружие, огонь и команды. Ты не можешь уничтожить то, чего нет в файлах. Ты должен заставить его остановиться. Остановись! Трэш. Давай скрим делай. Очень, ребята, жестокая вещь. Я не знаю, как люди это смотрят и выживают просто потому, что это жестко. Очень.